В Финляндии в поездах не замерзнешь. И даже можно пофлиртовать с попутчиками. Правда. Сначала думаешь, мне плохо, а потом нет. Чувствуешь себя отлично. Можно также брать уроки языка. А еще выбрать лучшую льдинку. Научиться ставить северных оленей в круг и встретить сверхчеловека. Я и на мороз выхожу в рубашке. В Финляндии поезд совсем неплохо. Производство Step by Step Production. При участии France Television и Планета Плюс. Под стук колес. Авторы сценария Вильям Жаффет и Филипп Гугле. Ведущий Филипп Гугле. Оператор Вильям Жаффет. Продюсер Жан-Батист Жуи. Финляндия – таинственная страна. Мы знаем, что это на севере, но Швеция и Норвегия больше на слуху. И все же Финляндия – это Европа. Здесь расплачиваются в евро. Страна размером в 2/3 Франции. Ее столица Хельсинки отличается особым северным шармом. Холод, тишина. Заметное влияние России, которое господствовало здесь до 17-го года. Я иду с вокзала, по пути вижу Фина на льду в центре города, в 2 шагах от Сената. Скользко. Добрый день. Привет. А что вы делаете один в центре города, на льду? Рыбачу. И как ловится? Да есть окуньки. Вы рыбачите в разгар зимы. Это что, норма? Для меня – да. Я рыбачу здесь 5 дней в неделю. Что? Чуть ли не каждый день? Зимой – это как минимум. Прихожу, делаю лунки. Рыбалка – это серьезно. Это стиль жизни. Стиль жизни. Вы замерзли? Коснитесь. Нет, руки теплые, это факт. Как вам это удается при такой температуре? В чем секрет? Я двигаюсь. Когда мерзну, встаю, беру свой бур и делаю новую лунку. Лед не толстый. Сейчас 14 сантиметров. Но этого достаточно. Этот лед очень крепкий. Обычно лед до 7 сантиметров выдерживает вес человека. Не боитесь выходить на лед вот так, в одиночку? Нет, это как раз здорово, то, что ты один. Стою на край, делаю первое отверстие, проверяю толщину льда. Если хоть один палец, иду на лед. Хорошо, но улов у вас невелик. До того, как вы пришли, у меня был окунь. Вот такой. Но я хочу побольше. Я его отпустил. Удачной рыбалки. Спасибо. Теплые руки. Поражаюсь. Невероятно. Мне уже начинает нравиться Финляндия. С атмосферой хорошего настроения, при этом невозмутимости. Не ожидал. Сгораю от нетерпения увидеть центральный железнодорожный вокзал, крупнейший в стране. Красивый вокзал. Внушительный. Весь из гранита. Местный камень. Это люди из камня, очень известные в Хельсинки. Если хотите назначить встречу, говорите: «Встретимся у каменных людей». И все знают, где это. А еще их называют держателями фонарей, потому что, как видите, они держат светильники. Прежде это были большие факелы. И это очень важно в стране, где так долго бывает темно. К тому же эти фонари хорошо освещают дорогу. Внутри тепло.
Редкая страна, о которой можно сказать, в холода на вокзале становится жарко. И очень экзотично на этом вокзале информационное табло. Читая название, понимаешь, что ты далеко на севере. И на востоке. 2 часа поездом до Санкт-Петербурга. Для тех финнов, кто хочет поехать на север, в Лапландию, за вокзалом есть туннель. Он ведет прямо на север. Ну, ладно, это не совсем туннель. Смотрите, я вам покажу. Надо перейти на другую сторону. На самом деле, это поезд. Поезд, в котором отдыхающие оставляют свои автомобили и отправляются на лыжах. Почему вы решили отправить свой автомобиль этим поездом? Из-за самолетов. Перелеты очень дорогие, правда? Да, со всей семьей. Итак, вы оставляете здесь машину, и что потом? Возвращаюсь на вокзал, перекусить, а после поезда отдохнуть или согреться дома. Загрузив машину, возвращаешься, чтобы сесть в поезд на крайний север, в легендарные места. Поезд в Лапландию. Лапландия. Такое не каждый день бывает. Забавно. В вагонах полки прямо в купе. На этот раз собираюсь пересечь всю Финляндию и оказаться за полярным кругом. 12,5 часов пути. Ночью. Поэтому пейзажей пока не видно. А вот финнов сейчас мы увидим. Вагон-ресторан. Вагон-ресторан очень важен, чтобы ощутить душу поезда. Здравствуйте. Это меня поражает. Финны живут в холодной стране, а в отпуск едут в места, где еще холоднее. Да, верно. Во время зимних отпусков это традиция — отправляться в Лапландию. Покататься на лыжах, отдохнуть или просто насладиться атмосферой. Что мне там нравится? Бесконечные пространства. Там не увидишь ни одного человека. Поднимешься на гору, оттуда видишь на 100 километров вокруг. И ни души. Тишина и природа. Магия. Но как можно отдыхать при минус 20 градусах? Для меня чудесный опыт — искупаться в ледяной воде. Когда попробуешь, чувствуешь себя действительно живым. Правда, сначала думаешь, мне плохо, а потом нет. Чувствуешь себя отлично. Вы должны попробовать. Да. Раз приехали зимой в Финляндию, у вас нет выбора. Всюду такая атмосфера. Все говорят со всеми. Я пытаюсь больше узнать о таинственных обитателях Лапландии. Раньше Лапландия была краем земли. Дома, деревни были очень изолированы. Зимой месяцами никого не видели. Каковы последствия того, что в полярную ночь вокруг никого нет? В то время в каждом доме делали свое вино и злоупотребляли напитками. Как следствие, перестали иметь много детей. Есть даже анекдот на эту тему. Один спрашивает другого: а что делают в Лапландии летом? Тот отвечает: ловят рыбу и любят друг друга. Первый говорит: ну ладно, а зимой? Ну, тогда ловят не так много. Это о жителях Лапландии. Время
время в баре проходит незаметно. Но я решил быть мудрым и несколько часов поспать. Утро. Я схожу с поезда на вокзале в Рованиеме. И вот, наконец, Лапландия. Ощущение необъятности. Всюду бело. Но что сразу на меня произвело впечатление? Нет, не ледяной холод. Я постарался утеплиться. Но неподвижность. Острое ощущение, как будто ты один в мире, в белом тихом пространстве, где на сотни километров никого. Но, к счастью, у меня встреча. Встреча в лесу с лапландцем. Его зовут Юка. Он оленевод и обещал отправиться на поиски этих животных, которые обитают здесь в самом сердце зимы. Здравствуйте! Добрый день. Все в порядке? Да. О, у вас не жарко. Минус 10-15. На той неделе было минус 40. Ну, тогда тепло, согласен. Вы едете к оленям? Да, еду их кормить. Вы со мной? Да. Садитесь. Олени? Они живут на природе? Свободно? Да, они бродят всюду. Нет никаких ограждений и границ. И далеко они могут уйти. Куда захотят, но зимой они всегда остаются здесь. Вот и олени. Красивые. И этот весь белый. И вот еще. Пошли, пошли. И они нас заметили. Они следуют за нами. Их в основном интересует красный короб за вами. Он полон еды. Они везде. Как забавно. Сколько их? Примерно 400, 500. Пошли. Сюда. Это волшебно. Почти нереально. Похоже на рождественскую сказку, но только в жизни. Ну вот, теперь сделаем большой круг. Круг? Какой круг? Сейчас увидите. То, что я им даю, пищевая добавка. Я делаю это только зимой, после сильных морозов. Обычно олени находят пищу сами, откапывают лишайники. Но при минус 40 земля слишком твердая, если еды не хватает, они бросают молодняк, чтобы выжить. Вот я и слежу, чтобы сохранить стадо. Значит, вы насыпаете им здесь еду? Нет, нет. Если так сделать, они подерутся. Поэтому я и делаю круг. Будут небольшие порции на расстоянии. Небольшими кучками. Честно говоря, потрясающе. Не знал, что такое возможно.
И сколько таких кругов? По 10, 12. И вы каждый день ездите кормить оленей? Да, зимой каждый день. Быстро выпиваю свой кофе и провожу день с ними. Это моя жизнь. И что меня поражает, столько лет вы с ними каждый день, и все равно их любите? Да, делаю это уже 25 лет. И буду делать, пока могу утром подняться. Это любимая работа. И потребность. Ты делаешь это не за деньги. Это образ жизни. В это влюбляешься. Однако приблизиться к оленю невозможно. Смотрите, когда пытаешься к нему подойти, он отходит. Жаль, так хочется погладить. Оленей. Может, удастся. Они не слишком ласковы. А зачем вам олени? Зачем нужны олени в Лапландии? Это семейная традиция. Стада передаются, разводят их в основном на мясо. Весной мы пометим молодняк, а потом отпустим обратно на холмы, откуда они вернутся осенью. В этом году мы надеемся, что у нас будет 300 голов молодняка. И в конце года придется забить некоторых на мясо. Ясно? Кто это там? Моя дочь. Ее сын. Они часто приезжают помочь мне с оленями. Молодое поколение. Ку-ку. Здравствуйте. Здравствуйте. Будущий оленевод. Привет. Привет. Он со своим лассо. Вы уже видели, к оленям не просто подойти. Поэтому выбора нет, надо использовать лассо, чтобы поймать их. Ради этого он и пришел сюда. Потренироваться с дедушкой. Сколько тебе лет? 6. Ну и как успехи с лассо? Получается? Да, если потренируюсь. Если будет много упражняться, станет бросать, как я. В его возрасте я не прекращал тренироваться. Я даже пытался поймать дверные ручки. Давай. Почти удалось. Приноровись. Неплохо. Хорошо, почти удалось. Ну да. Сразу видно профи. Поймал оленя. Нет. Давай сюда. Иду. Вот, Филипп. Можно сделать трюк, о котором я мечтал с самого начала, но не вышло. Потрогать рога оленя. Да. А он не чувствует? Нет, это кость. Они их теряют весной. А мы их собираем и продаем японцам. Правда? Да, из них делают порошок. И японцы в восторге. Они думают, что он имеет свойства афродизиака. Им это нужно. Они очень любят оленьи рога. Постойте, значит, им нужно? И вы это продаете? Да. Не знаю, работает ли это. Никогда не пробовал. Здесь, в Лапландии, нам это не нужно. А этот силач сильно тянет? Чтобы держать оленя, нужно двое. Но этот старый, у него больше нет сил. А если я один? Да, силач. Бросай. Целься. Не держи руку в воздухе, иначе они заметят. Бросай сразу. А потом резко возвращаешь. Только не сверху. Всегда снизу. Вот так. Держи. Эй, браво! Браво.
Браво, ты очень сильный. Тебе удалось его поймать. Да ты замерз. Так, ты хочешь стать оленеводом, как твой дедушка? Да, Почему? мне нравится быть как он. Ходить каждый день по лесу, проводить время с оленями на природе. Быть сильным, как он. Понимаете, он хочет быть похожим на вас. Сознаете ответственность? Да, сознаю. С ним так же, как было с моими детьми. Надо много учиться. Стать оленеводом значит принять образ жизни, при котором довольствуешься малым. Но мне надо знать, что это будет продолжаться после меня. Но почему это так важно, чтобы в будущем оставались оленеводы? Наша семья занимается оленеводством уже много поколений. И здесь, в Лапландии, это очень уважаемая профессия. Так что для меня, для нас очень важно, чтобы она не исчезла. Это часть наших традиций, нашего образа жизни. Наша жизнь состоит из простых вещей. Нам многого не нужно. Не хочется городской жизни. Да, возможно, денег не так много, но все, что нужно, у нас есть. Мы питаемся олениной, делаем одежду из их шкур. Нам этого достаточно. Это наше богатство. Эта встреча в самом дальнем уголке Европы, среди стужи, согрела мое сердце. Определенно, человеческое тепло не зависит ни от широты, ни от внешних температур. Поезд ждет меня. Возвращаюсь на маленький вокзал Рованиеми. Вот это да. Очень мило. Здесь есть такой сервис. Если у вас слишком много багажа, сдаете компании, и она доставляет его грузовичком на платформу. По-моему, здорово. Мне нравится. Очень хорошо. Поезда в Финляндии не слишком красивые, но практичны и удобны. Направление на юг. Сотни километров в теплом коконе, который скользит по бескрайним белым просторам. Слышите речь? Это очень характерный язык. На нем говорят в Финляндии. Здравствуйте. Можно к вам? Здравствуйте. Мне нравится звук этого языка. Я понимаю. Это уникальный язык. На нем говорят только здесь. Некоторые говорят, что истоки финского в древних диалектах племен, живших в районе Уральских гор в России. И эти люди мигрировали на север. Но из-за изолированности территории язык не изменился, в отличие от других европейских языков. Вот почему он так отличается. Но почему Финляндия всегда была немного в изоляции от остальных стран? Это не остров, сюда можно добраться по суше. Почему страна так изолирована? На самом деле, хотя мы и являемся частью Скандинавии, Финляндия не та страна, которую вспоминают в первую очередь. Язык своеобразный, но по сравнению с нашими соседями мы белые вороны. Белые вороны? Вы чувствуете себя белыми воронами по сравнению с другими странами? Да, это начинается еще в школе, где нас учат говорить на шведском, чтобы общаться с другими скандинавскими странами. Это первое, что заставляет нас понять, что мы другие. Финны очень гордятся своим языком и всегда рады поговорить об этом. Просто послушаем звуки этого языка. Как сказать «добрый день»? Хей. Хей. Это несложно. А как вы скажете «как дела»?
И это сложнее. Для этого нет формулировки. Эти слова не используют формально, просто так. Говорят что-то вроде «что нового?». Но когда вы говорите о формальных фразах, что вы имеете в виду? Просто в финском языке нет формальных фраз. Все это ля-ля-ля, нет этого. Если спросишь, как дела, тебе ответят честно, все как есть на самом деле. Они лишь бы ответить и все. Любопытно. Значит, форм вежливости не существует. Все утилитарно. Если я спрошу, как дела, вы ответите, ну, немного болят ноги, но зрение — ничего. Это как-то так, да? Да, так. Мы тоже вежливы, но в нашей культуре это не так, как у вас или у англичан. Ладно. Вы не говорите, как дела, но как вы скажете, например, «да»? Как? Kyllä. Kyllä. Как хорошо звучит. А как будет «нет»? Эй. Да, правда, звучит несложно. Сейчас попробую что-нибудь сказать. Kyllä и «э». Чем дальше поезд углубляется в снега, тем симпатичнее мне эта страна и ее жители. Здесь царит милая простота и дружелюбие, так что мне хочется ехать и ехать. Я прибываю в Кеми. Кеми — небольшой городок, который поставляет местную древесину для производства целлюлозы. Но я прибыл сюда не ради этого. У меня лишь одна цель. Завтра прийти в порт до восхода солнца. Что мне нравится в северных странах, никогда не знаешь, где граница между землей. Вот я сейчас на земле, а это море. Похоже, это галька, а на самом деле это лед. И в этих северных портах незаменимое средство — ледокол. И вот чего я не знал, пока не приехал сюда. Лапландия, белая, замерзшая, привлекает гостей из Азии. Очевидно, она очаровывает их по двум причинам. Холод, лед, к тому же страна Санта-Клауса, легенда которой грезит в Азии. Кажется, нет места, где не было бы туристов из Азии. Под бдительным оком капитана судно покидает порт Кеми. Туристы рассаживаются, чтобы пережить несколько часов приключений на ледоколе. Неожиданно. Это очень необычное ощущение. Вокруг необъятное молчание. Корабль движется. Треск раскалывающегося льда. А потом слышишь, как толстые куски льда движутся под металлическим корпусом. А особенно большие, кажется, даже слегка двигают судно. Впечатление такое, не знаю, не землетрясение, но кажется, что ты в машине, которая катится по большим камням. Это какое-то необычное ощущение. Загляну-ка я к капитану.
Тук-тук-тук. Здравствуйте. Очень приятно. Мне тоже. Добро пожаловать. Это впечатляет. Не думал, что будет такой шум. А не повредит обшивку льдина, которая столкнется с судном? Или когда судно столкнется с льдиной? Нет, мы скользим над льдом. И потом раскалываем его своим весом. Мы не противостоим льду, мы поднимаемся, чтобы раздавить его. Такое впечатление, что мы катимся на льдине. Да, именно такое ощущение. Это точно. Но для чего именно служит ледокол? Идет впереди других судов? Пробивает путь? Для чего он? У нас в Финляндии долгая история торгового флота. А море замерзает всегда, каждый год. Поэтому нужны ледоколы, чтобы открыть грузовые маршруты. Это старый ледокол 60-х годов. Он больше не пробивает дорогу торговым судам. Он слишком мал, учитывая гигантские объемы нынешних грузовых судов. Но поклонники этого корабля «Сампо» решили сохранить ему жизнь. Он возит туристов в круиз среди льдов. А еще предлагает им превратиться в омаров. Постойте! Что вы делаете? Что это за наряд такой? Я надела комбинезон омара и теперь собираюсь поплавать. Вы будете плавать в костюме омара? Прямо во льдах? Да, плавать. Можно на это взглянуть? Хорошо, идем. Вас много? Откуда вы? Тайвань. Тайвань. Ясно. На Тайване ведь не холодно, нет? Нет. Отлично. Не терпится увидеть. Давайте, пошли. Нет, нет, не хочу. Это безумие. Невероятно. Это похлеще всего, что я когда-либо видел. Но под давлением многих новых друзей из Тайваня этого не избежать. Я тоже должен облачиться в комбинезон. Где здесь наряжают в красное? Здесь. Идите сюда. Осторожно, уши. Вот так. Отлично. Туговато. Ничего? Нормально. Пошли. Идем? Я готов. Пошли. Да. Давайте, скользите медленно. О, боже мой. Вниз. Вот так. Ну как? Это супер! Ну и вы также. Держите мою руку. Сядьте. Скользите. Вот так. Хорошо. И все-таки жуть. Я пытаюсь грести. Да уж, я как пингвин. Простите? Пингвин. Представляете себя пингвином? Я пингвин, втиснутый в этот комбинезон. Да, есть такое. Пингвин на самом деле неплохо. Это просто какое-то безумие. Такие ощущения, как-то не по себе. Но совсем не холодно. Комбинезон выручает. Но это безумие видеть лед на воде на уровне глаз. Невероятно. Почему вы решили плавать во льду? Не знаю. Это уникально. Исключительный шанс побывать здесь. Тут так хорошо. Знаете, это отличное положение, чтобы взять аперитив. На плаву у нас свободно обе руки. Не хватает колбаски и лимонада. А лед? Лед, он уже здесь. Вообще-то эти комбинезоны сделаны красными не ради удовольствия поплавать во льдах. Сначала они были созданы для тех, кто работает на
нефтебуровых платформах. В случае аварии они позволяют выжить в ледяной воде в течение 6 часов в ожидании помощи. Но Финляндия — это мороз, серьезность и в то же время немного безумия. После того, как я принял освежающую ванну, я решил, наконец, отправиться южнее, в Йоэнсу. Забавно. На велосипедах здесь шины с шипами. Ничто не может остановить Фина, тем более температура, даже когда здесь минус 10. Так вот, если я и приехал в Йонесу, то потому что предвидел. Меня ждет здесь маленькое удовольствие, что-то, что можно сделать только там, где есть снег. Снегоуборщик. Вот он. Огромный. Добрый день. Здравствуйте. Как дела? Отлично. Какая красивая машина. Мы отъезжаем? Да, поехали. Держитесь. Отправляемся по заснеженным путям. О, да, там еще немного снега. Если посмотреть, сколько вокруг. Но не очень понятно. Можно остановиться на секунду, взглянуть на снег на рельсах? Да. Но если я остановлюсь, только минут на 5, скоро прибудет поезд. Хорошо. Я быстро. Я выхожу. Ничего. Ничего страшного. Не так уж много снега на путях. И это что, блокирует поезд? Нет, 15 сантиметров — это не страшно. Если больше соберется, уже проблема. После сильного снегопада становится сложно. При 40 сантиметров это проблема для многих поездов. Но мы сделаем так, чтобы этого не случилось. Значит, в Финляндии поезда никогда не тонут в снегу? Никогда. Это невозможно. В итоге природа сильнее. Но за 4 месяца снежного сезона они застревают на день или на 2. Неплохо. 1-2 дня за 4 снежных месяца. Неплохо. У нас и так проблем хватает. Ну, идемте. Вы прямо первопроходцы на рельсах. Фундаментальная роль. Да, вы правы. Мы незаметны, но без нас поезда не ходили бы. Я оставлю арктическую машину за ее работой, чтобы сесть на классический поезд и двигаться дальше на юг, в столицу Хельсинки. Забавно, на открытых местах, где нет леса, не увидишь нетронутого снега. Всюду видишь лыжню. Значит, для этих людей это не просто спорт. Везде есть следы лыж, беговых лыж.
Здравствуйте. Каково это быть проводником поезда в такой мороз? Есть ли какие-то особенности, за которыми надо следить? Да, есть много вещей, которые надо постоянно проверять. Например, в сильные морозы я должен убедиться, что всюду работает отопление. И все двери действуют нормально. Например, мы остановились. Что вы должны делать на остановке? Выйти на улицу, проверить, как все работает? Да, я провожу визуальный контроль дверей. И вы выходите раздетым? Холодно? Да нет, не очень. Проблема в том, что во время пути уплотнители дверей замерзают, поэтому, когда мы добираемся до станции, они иногда не открываются. И моя задача проверить, все ли в порядке. И изнутри не увидишь, как обстоят дела. Вы очень морозоустойчивы. Вы ходите на мороз в одной рубашке. Холодно. Ужасный холод. Как вам удается? Вы специально тренировались, чтобы выходить вот так? Я закаленный. Я родился в холоде, так что легко его переношу. Нет, правда, вы не болеете? Ведь то и дело из тепла в холод. Это же опасно? Нет, нет. Откровенно. До минус 35 терпимо. Понятно, вы начинаете слабеть в минус 35. А если серьезно, когда опускается до минус 35, мое главное беспокойство, чтобы люди не замерзли. Особенно я обязан следить за отоплением багажных отсеков. Ведь при неполадках автомобили охлаждаются очень быстро. Да, это верно, нам кажется. Ну, подумаешь, отопление. Ничего особенного. Но отопление жизненно важно. Ведь если в поезде нет отопления, пассажирам смерть. И это, пожалуй, не шутки. Здесь, в арктической зоне, часто бывает до минус 30. Если отопление отключается, температура вагонов сильно падает, примерно через 30 минут. Если мы не сможем перезапустить систему, то необходимо эвакуировать пассажиров. В этом случае мы едем до ближайшей станции, чтобы доставить людей в безопасное место и обеспечить перевозку пассажиров. А если еще хуже? Поезд сломался, локомотив сломался посреди леса, в глубине Лапландии. Что тогда? Что вы будете делать? Такая ситуация критична, разумеется. Но если это случится, то станет приоритетом для всей железной дороги. Будет сделано все, чтобы нас спасти. Пошлют локомотив на замену. Понятно, здесь ставки высоки. Вот почему здесь такие морозостойкие проводники. Да. Верно. Но мы еще не прошли экзамен, чтобы выяснить наш предел. Но поверьте, мы крепкие, мы привыкли. Спасибо. Я покидаю проводника супергероя, потому что прибываю в Хельсинки. Здесь немного теплее. Город все так же тих, и у меня есть цель — осмотреть одну обязательную достопримечательность в Хельсинки. Церковь под странным названием «Церковь в скале». Надо признать, это церковь. Она как будто укрылась под землей, среди камня, чтобы скрыться от холода. Красивый потолок. Чувствуешь себя как в пещере, но в пещере теплый, красивый. У алтаря я увидел пастора. Здесь исповедуют лютеранство. Здравствуйте. Ваша церковь невероятна. Но почему она скрыта под землей? Потому что эта церковь построена сразу после войны. А в то время запрещено было возводить колокольни. Поэтому у нас здесь большой медный купол. Многие храмы были уничтожены вражескими бомбами. Колокольни, видимо, издалека, стали целями бомбардировок. Что значит быть пастором в этом храме?
Я люблю этот храм. Мне нравится его атмосфера, верующие, которые его посещают. Это мой храм. Интересно, вот эти значки и ленточки, что это? Это движение финских феминисток. Я его поддерживаю. А это с чемпионата мира по хоккею в Канаде. Я там был. Кажется, вы, пастор, не похожи на других. В церкви не похожи на другие. Возможно. Скажем, я немного отличаюсь от других. Но если хотите увидеть что-то совсем ни на что не похожее, советую немного подождать. Когда наступит вечер, мы организуем кое-что уникальное для Финляндии. А может, и для всего мира. Тогда остаюсь. Вы не пожалеете. Надеюсь, у каждого есть книга, чтобы петь. И вы все будете петь. Вы можете петь от всего сердца. Так что наслаждайтесь. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Это невероятно! Бог так возлюбил мир, что отдал нам своего единственного Сына. Впервые вижу, что кто-то пришел на мессу с берушами. Я впервые затыкаю уши на мессе. Ну и как вам такая хард-роковая месса? Ведь это что-то невероятное. Правда, неожиданно. Но это очень интересно. А вот чего я не ожидал, что в итоге получится хорошо с мессой. Хорошее сочетание. Приходится говорить громко, но это хорошее сочетание. По-моему, здорово. Так и должно быть на мессе. Это здорово. Безумие. Это безумие, но действует хорошо. Ну что это? Слова? Все аплодируют. Это что, псалмы? Да, это религиозные песнопения. Не ожидал, что можно смешать мессу с хард-роком, и это будет так хорошо. Минутку, это не хард-рок, это хэви-метал. Вначале нас было 5 друзей, которые любили эту музыку и Иисуса. Уже 10 лет, как мы решили объединить наши увлечения, и это было волшебно. А вначале не было трения, когда вы заменили орган и хор металлом? Конечно, вначале люди были насторожены, но вскоре убедились, что псалмы и литургии не теряют глубины от присутствия рок-музыки. Напротив, поэтому к нам приходит все больше людей. Тех, кто приходит на мессу, или тех, кто приходит послушать музыку? Вначале, мне кажется, они приходят ради музыки, но потом находят правильный баланс с религией и возвращаются.
Как вы думаете, по-моему, невероятное место. Прекрасное место, очень финское. А почему финское? В чем именно? Хэви-метал — это часть финской жизни. Так что нормально, что в церкви мы слушаем громкую музыку. Это хорошо. Но почему финны любят хард-рок? В чем причина? Мы любим жить напряженно. И благодаря этому у нас есть силы каждый день бороться, чтобы попасть на небеса. Хорошо. Это и правда чудесный момент. Спасибо. И вам спасибо. Все, что мы здесь делаем, делаем от сердца, с любовью. И это чувствуется. Так и есть. Здорово. Эта поездка стала для меня сюрпризом. Я открыл для себя финский характер. Такое сочетание сдержанности и сумасшедшенки, застенчивости и храбрости викингов, практичности, эффективность и одновременно уважительное отношение к природе. Похоже, это то, что финны называют сису. Эта особенность позволила им сохранить самобытность, свою культуру, несмотря на вековое шведское или русское господство. Финляндия — это та Европа, которой мы так мало знаем.